Щиро, щиро вітаю тех, кто еще до нас нам присоединился. Это программа Майдан ТБ. Я веду Ірина от а а зі мною. протестный художник, как я обещала, из России, Антон Чацкий. Счастливо вітаю вас. Добрый день. Пан Антон. Вы понимаете украинскую, или мне треба перейти на российскую? А, я если краще? можно, на Давайте тогда. Вы, по сути, являетесь э, диссидентом? Ну, в какой-то мере, Да. Я уехал из России из-за политических мотивов. Вы протестный художник. В России вы были и художником, и не художником. Я думаю, что для тех, кто вас не знает или только слышал, что вы есть создатель ватника, такого карикатурного образа, который, как, на мой взгляд, собрал все худшие черты, которые только можно собрать, так сказать, среди тех людей, которые живут на просторах Российской Федерации, ведь ватник не имеет национальности, я так понимаю, да? Не, не все вас знают, думаю, о ватнике слышали все, видели все, это чудовище, скажем так. Yeah. Я думаю, сегодня мы его тоже видим несколько образов, и поговорим о том, что вы туда вкладываете, как это делаете. А сейчас расскажите о себе. Родились а, родился родились я, в России да родился в России в городе Новороссийск это Краснодарский край а, и в принципе всю жизнь прожил там на море а, да на море прекрасное море Но два моряком часа, вы два не часа стали? От ну нет моряком я не стал и даже немножко об этом жалею потому что всегда хотелось ходить в море вот никогда я не занимался особо протестной деятельностью а, до тех пор учили пока... себе в школе никого не трогали да, потом в школе, учились в институте учились в кого? И у меня экономическая специальность ага, вот. хотели быть бизнесменом ну, нет, я хотел, я хотел быть муниципальным служащим, стал, поработал немножко в администрации города, поработал в коммерческих организациях, и вот... Были в... убежденным кем? Я был никем. А, я, вы были я, не я был, убежденным? Не был, да, я не был особо ничем убежденным, просто занимался своей работой, я следил за событиями, которые происходят в мире, и в России в том числе, и... Вам было хорошо? Ну, хорошо никогда не было, потому что невозможно не не видеть ту истерию, которая в России начиналась еще там с начала 2000-х годов. Вот. Не, ну 86%, которые отвечают на вопросы приблизительно, что они все поддерживают, им все нравится. Это 86% страха или невидения? Это 86% массового психоза, на самом деле. То есть это люди, которые находятся в состоянии, толпа, которая находится в состоянии массового психоза. И которых она... телевизор вместо головы. А, да, телевизор вместо головы, это отработанные все методики, ничего нового в этом нет. Просто в связи с новыми технологиями расширена аудитория способ подачи этой ахват информации. Охват увеличился. Да, увеличился. увеличился через возможности подачи пропагандистской, пропагандистского материала, ну, в принципе, ни одна из его базовых основ не изменилась. То есть как она есть, пропаганда, так она применяется сейчас в России. Ну вот вы, насколько я знаю, опять же, из доступных источников, были на той стороне, скажем так, да, вы входили в движение «Наши». А, вот да. что это было такое, что вас привело туда, желание пойти в политику или что? И почему вы оттуда ушли, и маятник вашей жизни качнулся в совершенно противоположную сторону? Ну, когда был движение «Наше», это был 2006 год, это... Вам тогда плюс, было? 2006 год, мне было тогда... Минус 9 лет. Минус 9 лет, 20 лет не было. Да, то есть мне было 20 лет. То вы были еще... наивны, молоды. Ну, я особо наивным не был. Я пошел в движение нашей ради того, чему они могли меня обучить. То есть они обучали прекрасным политтехнологиям, которые мне сейчас в том числе очень пригодились, когда я начал заниматься уже антипутинской деятельностью. Вот. И я был в движении нашей где-то около полутора-двух лет, после чего я покинул ряды этого движения после начала политической кампании президента. Движение чужие, да? А я никуда не ушел, я просто перестал заниматься всякой деятельностью. И работал, учился, и ничем особо не занимался. Обратно вернулся, скажем так, в общественную деятельность, я только в 2010 году, через интернет, когда мы стали заниматься с группой моих единомышленников, стали заниматься такой систематической работой в интернете, которая была направлена именно против текущей позиции России, скажем так. То есть мы, мы начинали с событий в мире. Вот наши группы ВКонтакте приобрели очень большую популярность, и из них многие черпали новости свои. Вот. Но многие из них были закрыты в итоге. Какие еще конфликты с властью, накапливаясь, привели к тому, что вы стали диссидентом и были вынуждены уехать из России? Основная причина, по которой я уехал из России, это моя деятельность, связанная с ватником и позиция по Крыму. То есть, когда я работал в городской администрации... Новороссийская. да, Новороссийская. Я был замначальника управления. И в это время как раз начались процессы по оккупации Крыма. Точнее, они уже закончились, скажем так. Да, и российские власти начали проводить активную пропаганду в поддержку этих решений собирать денежные средства добровольно принудительно хотя официально ничего подобного не могло происходить и путин это отрицал чтобы собирать какие-то средства вот. и у меня вышел небольшой конфликт с представителями власти и потом еще сотрудники службы безопасности россии то есть фСБ интересовались моей работой в, в интернете и я уехал в Калининград на два месяца поближе к Европе к западной и потом прилетел в Киев. То есть... Я так понимаю, что ни один человек в России, кто бы он ни был, сколько бы денег у него не было в кармане, какая бы у него ни была фамилия, где бы он ни жил, что бы, чем бы ни владел, не может чувствовать себя спокойным и защищенным. Прийти, грубо говоря, могут кому угодно и забрать. Конечно, если угодно. он не является членом действующей партии «Единая Россия», там не является каким-то... То есть неприкасаемые всю жизнь. Да, неприкасаемые есть. Ну сколько их можно считать приблизительно? Тысячи? Две? Я понимаю, что это ближний круг Путина, приближенные олигархии. Как это, как это, говорится, это кооператив да, Кооперативу нет... озера. Да, да. Это первый круг неприкасаемых. Потом идут различные чиновники, федеральные и чиновники местного уровня. То есть у нас, вот я расскажу один показательный пример, наверное, все уже видели, буквально вчера, позавчера прошла новость, что задержали девушек, да, которые станцевали да. напротив мемориала. Якобы... Т... Малая трек. земля, да. да? малая земля. Но я как местный житель, когда читал эту новость, я просто осознал, что Россия уже пробила очередное дно. И... Сложно сказать, что будет дальше, потому что я знаю, что это за мемориал. Это огромный мемориал, где стоят несколько объектов, где отдыхают все жители города. Там это выгуливают пляж, собак. По сути. это пляж, там выгуливают собак, там катаются на велосипедах, там распивают спортные напитки. Я видела фотографию. Это что-то ужасное. Да, То есть это... Прибрежная зона такая грязная, что а, ну, да, сказать, правда, что рядом памятник. Сказать честно, ее убирают. Это, а -а. это просто после зимы фотография была. Но это в целом не меняет то, что на фоне этого памятника а, происходит все что угодно. Там буквально в нескольких сот метрах происходит ежегодно, ежелетнее фестиваль, а, фестиваль морской узел, дискотека, острова называется. То есть, отнюдь место не сакральное, не церковь, Абсолютно не, не, не сакральное, такого. там не сакрального ничего. И, и вот это то, вот... что этих девушек задержали за танцы, там это просто это уже Это просто вот очередной, пример, да, очередной пример массового такого психоза, которому подвержены уже и сотрудники органов, они а, боятся, реакции. Они хотят Хотят, перебдеть. хотят Да, Хотят перебдеть, чем. Чем, чем не, нет, добдеть, да, да. И вот это вот очень показательно, что девушек, которые ни в чем не виноваты, им дали 10 и 15 суток и штрафы. По-моему, говорить больше не о чем. И возбуждали дело именно местные сотрудники прокуратуры. То есть они знали, что ничего сакрального в этом мемориале нет. То есть, там, на нем выпивают алкоголь, под ним купают собак. И невинный танец, девушки то пришли не потому, что это мемориал, или что показать, да, там. Это просто удобная площадка. туда приходят заниматься йогой, да. Да, да. Там просто обычный зеленый газон ровно, никого нет в округе, очень большая площадь. Там занимаются йогой, бегают, спортом занимаются. И вот девушки решили танцевать, потому что удобно. И попали в такую раздачу. Это очень показательно. Антон, скажите, что заставляет людей, скажем, которые похожи на вас, и которые, допустим, какой-то умные, да, талантливые, успешные, которые в какой-то момент становятся перед выбором, что их заставляет идти не по вашему пути, отторжение того, с чем вы не хотите соглашаться, и потери там, общественного статуса, денег, там, так далее, так удобств всяких, заставляют приспосабливаться, работать на систему и продолжать, как говорится, стричь купоны. И и кушать сливки. Ну, это личное дело каждого. Каждый делает то, что ему выгодно, то, что ему хочется. Мне неприятно было находиться в этом обществе. Мне неприятно было находиться среди этого обмана. И самому быть его участником. Потому что нашими руками делались и вбросы, и незаконные ну, когда голосования. Когда были с ними? Ну, когда вы были с нашими? Да, с когда я был, когда работал в администрации. Mm -hmm. то есть я прекрасно видел весь этот уровень фальсификации, начиная от выборов в городскую, городскую думу городское собрание, там, заканчивая президентскими выборами. Это очень большие были фальсификации. И фальсификации были по переводу статуса заповедника, Утриш статус заповедника переводили из заказника. И там в итоге построили дачи президенту нашему Путину. То есть Знаменитая удача у Триша находится там. То есть тоже было незаконно фальсифицированное голосование, общественное слушание, мы их, собственно говоря, фальсифицировали. И такая сплошная лужа, она начиная, как говорится, от Москвы до самых до окраин. Да, еще один пример, опять же. В Аж до Хакасии бедный до. Да, до Хакасии, который до... вот сегодня паводок еще случился, опять mm -hmm. российские СМИ молчат. Еще вот показательный случай вранья, буквально тоже вчера, позавчера появилось видео, как Балашихи избили людей, которые зафиксировали вбросы на выборах. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну тоже показательно. То есть вместо того, чтобы задержать тех, кто сделал эти вбросы, бы... да, в интересах действующего опять же режима. Там, напали на этих оч очевидцев, на участников комиссии и избили их. Сколько большое число людей подобных вам, которые не выдерживают все это, не хотят соглашаться, не хотят так жить и уезжают? Я читал, что это уже ну, сотни тысяч. Да, сотни тысяч в России... Так и есть. Да, миграция в России в прошлом году побила все рекорды, то есть она сравнялась с 90-ми годами, потому что люди не чувствуют безопасности себя, не чувствуют безопасности свой капитал, не знают, что будет дальше, предпочитают продавать недвижимость, бизнес и уезжать в страны, где можно жить спокойно и не думать, что завтра там рухнет валюта из-за какого-нибудь нелепого курса нашего вождя. Мы с вами начали и не закончили говорить о тех кругах неприкасаемых, за которыми начинается беспредел, когда любой человек, который не входит в этот круг, уже не может чувствовать себя свободно и хорошо, то есть первый самый близкий это кооператив озера, ну, да, дальше чиновники, чиновники федеральные, федеральные, краевые, да сотрудники силовых структур различных, и потом это все заканчивается, наверное, сотрудниками городских и поселковых администраций, даже то есть, так, таким высшим эшелоном, да. То есть получается, если пос... они лояльны, главное это лояльность, если ты будешь лоялен, ты будешь неприкасаем. То есть в любом случае, даже если ты поймают на крупной взятке, но ты показал свою лояльность, тебя считаете руководство отмажет. И опять же, это не мои голословные заявление. это мои примеры из моей работы. Я работал в том числе в администрации с сотрудником, который занимался противодействием коррупции среди муниципальных служащих. Я прекрасно знаю все случаи коррупции, которые были, знаю все схемы, как оно было, что оно было, кто кому платил взятки. И понесли наказание буквально единицы тех, кто был не совсем лоялен в итоге. Вот. Те лица, которые были арестованы на рабочем месте с поличным, но они показывали до да, этого абсолютную лояльность режиму действующему мэру Сенеговскому, они все вернулись на свои рабочие места. Это факт. Я знаю это. Ну хорошо, получается, что любой олигарх может точно так же чувствовать себя, любой, любой человек с деньгами, если он лоялен. И его да. не тронут. Его не тронут. Его не тронут, но если его бизнес будет совсем уж интересен, очень интересен, тогда вот видите? его могут начать отжимать. Но и то... Тут уже, Тут интересы, уже... Группировок, интересы группировок. То есть если он такой прям совсем лояльный, то у него есть крыша у самых нужных людей, тогда его никто не тронет. А как бы вы назвали, если бы я попросила, назвали тот строй, который сейчас в России? Как это назвать? Но Пусть это, это будет громоздкое, длинное, большое, но все-таки. Это все-таки, конечно, не тоталитарный режим, это такая авторитарная, олигархическая, такой тоталитарный олигархический режим, скажем так тоталитарный олигархическое Да, да. авторитарно Авторитарный. да. Угу. А вы помните тот день, когда вы придумали Ватника? Это 9 сентября 2011 года. Боже мой. Ну, Почему именно в этот день? Вам это, что-то приснилось? Это зафиксировано в интернете, да. Ну, ничего не приснилось. Просто читая очередной поток новостей из российских источников. Вдруг э, родился э, этот его, образ. Его комментариев, да. Мы опять же в моих сообществах. То есть Ватник появился в уже действующих наших интернет-проектах, mm -hmm. мы просто решили, ну, я решил такого придумать персонажа, который был бы... Олицетворением, а да? Комментатором, скажем так. То есть а, все новости, которые поступают из российских СМИ, должен был комментировать кто-то, то есть какой-то какой один персонаж, вот, как, допустим, ну, такая говорящая голова. И вот такой говорящей головой стал персонаж Ватник, то есть такой обобщенный представитель современного российского общества, больного этим... То есть в нем истерии, одни психоза. недостатки. Сам, а, то, да. то есть он очень типичный. Плюсов там я не вижу. Есть И он очень типичный. А, да, это типичный среднестатистический гражданин. России, ну, а, а, России. а вот когда вас упрекают, сейчас мы увидим эти картинки и вы их будете комментировать. Эм, когда вас упрекают в том, что сочиняя ватника, работая в Рунете, в других сообществах и группах, сейчас пребывая в Украине и э, делая определенные выставки, перформансы, да. которые проходят э, очень интересные, очень нестандартные, яркие и не неординарные, вас упрекают я, я уверена, огромное количество э, людей, которые считают себя русскими по всему миру, в том, что вы не любите Россию. Что вы им отвечаете на это? Ведь упрекают? А, да, но, Говорят, сказать, что вы злой противный. Это очень громкие слова: любить Россию, не любить Россию. Я люблю свой родной край, люблю свой родной город. Например, люблю Калининград, где я жил. Но это не вся Россия далеко. Я никогда не был там в Воронеже, например, или на Дальнем Востоке, я не могу любить эти места, я там не был никогда. То есть, если кто-то меня попытается упрекнуть, потому что я не люблю свой город, но он будет глубоко заблуждаться, скажем так. Потому что я старался всегда делать, будучи сотрудником администрации, чтобы мой город был лучше. Сейчас я бы с удовольствием в гости бы туда приезжал, скажем так. Вот. И сейчас я вижу все минусы и критикую их и пишу какое то то видение, как их решить можно. Вот я не люблю не Россию, я не люблю тот режим и то население, к сожалению, большинство, которое вот сложилось последние годы. С ними я не готов жить в одной стране. Мне стыдно, что у меня российский паспорт, видя то, что сейчас происходит в мире, видя тотальную ложь и, э, и хамство, агрессию, хамство да? агрессию, ложь, ненависть. Это просто невероятно. И абсолютная поддержка большинства населения это удручает. Но опять же, я повторюсь, это всего лишь массовый психоз, который, который был, из которого население России не вышло после потрясений 90-х годов. Вот он, голубчик спасение да, человечества, придет из России да, сказал то, это, Ватник это, валяясь в лупе Да, это фраза чипьер. классическая. Я, кстати, эту фразу я видел какого-то очень такого глубокого русского мыслителя Дугин, наверное. Вот он mm -hmm. говорил, что спасение России, э, мира, пьет из России. При этом он отличается дугиным там. Вот это мне тоже Иде, идеальный патриот, да, 33% зависти, глупости а, да. и ненависти. И не а не что, что вод... еще? Водка. 1%. А что так мало? По-моему, водки больше а, нет. Ну... Вот он Ватник, да? Ну, это классический, да, самый классический, первый. Классический, да, да, сейчас, да конечно, без слов. Другой. А да. так у него, он постоянно разговаривает. А, иногда да, говорит, иногда нет. То есть, если требуется, то говорит. Вот, если бы не Сталин, мы бы все погибли. Как вы э, относитесь вот к этим или подобным э, лозунгам, мыслям, условно говоря, хотя это трудно назвать мыслью, которая мелькает не только но у это... вас, но и, но и у нас. И главное, что среди молодежи, которая о Сталине знает кое-что. Это ужасно на самом деле. И вот эта вот сталинская истерия, она появилась тоже в последние годы. Если раньше в России пытались диктатуру Сталина все-таки развенчивать и показывать какие-то там документы, факты, то есть это было там буквально ну, до середины начала 2000-х, скажем так, да, то есть до 2008-2009 года, то сейчас начались обратные тенденции, когда фильмы все снимаются вот, снимают с проката, например, которые показывают сталинский режим таким, как он был, например, вот 40, 44, по-моему, называется, mm -hmm. Фильм. Mm -hmm. То есть в России сняли с проката его, потому что он показывает сталинский режим таким, каким он был, кровавым, mm -hmm. тоталитарным. Да. И в России сейчас раньше запрещали портреты Сталина, даже я помню, что сняли в каком-то городе, сняли с автобусов портреты, которые местные mm -hmm. фанатики наклеили на них, большие такие на автобусы про Сталина, их сняли официально. То сейчас наоборот, его стали популяризировать, потому что вот считают, что он жесткая рука правильно, вел Россию в правильном направлении, и просветал Западу, и прочее, и прочее. То есть это боролся идет... с либерастами, самое главное. Это, это идет, скажем, у молодежи от того, что они не знают, сколько миллионов жертв оставил за собой Сталин, или... Это, опять же, механизмы пропаганды действия. То есть они знают, но... А, так они как, знают? Да, молодежь находится точно так же под влиянием... Это, может быть, даже не замечают этого. Они заходят, находятся под влиянием такой психической эпидемии, что ли. Вот тот самый массовый психоз. Где в голове это. помещаются две совершенно разных мысли на, на одно и тот же предмет. Да, а, типа, земля круглая, а, она стоит на китах. Как бы? Все, одновременно? Я говорю даже по опыту общения. Все цифры о, о жертвах сталинизма... Списываются на то, что так нужно было, так было эффективнее. То есть люди не задумываются, что это были конкретные семьи, конкретные люди. Что это были Да, причем невинные это... люди, которые пострадали не потому, что они были уголовниками, бандитами или прочее. Они пострадали по ложным обвинениям, где-то по доносу, где-то еще что-то. Потому что Сталин был а, Ну Сталин был паранойя, Сталин был урод ну, физически. Моральный, и, да. Ну, и моральный, и физически он был уродлив. Там, своей рукой, своим лицом рябым. Вот. Глубоко закомплексованный человек, из которого сейчас сделали тирана, наверное, чем-то похож на Путина. То есть это вот тоже какие-то большие комплексы неполноценности, которые сейчас выливаются в такое построение новой диктатуры в России. То есть как бы в голове у людей совершенно спокойно, абсурдным образом уживаются да. совершенно противоположные вещи, и им они не кажутся странными, ну, какими-то не такими, как же кажется, что все, все в порядке, все нормально? А, да, да. Опять mm -hmm. же, это есть пропаганда. То есть, Систематически людям внушалось, что... Ну вот смотрите, я вам не верю, вы все врете, да? Ну, да тоже это говорят ватник. типичные ватники, когда ему да. пытаются сказать не то, что говорят в телевизоре. Кто угодно причем, ну, это да? Такое, это он был находился в состоянии фрустрации такой. То есть он прям уже вот э, взбешен тем, что он плачет, что вот узнал про информацию. Ну, это одна из крайностей, скажем так. Нет, но ну это же действительно правда, это же мы тоже периодически с этим сталкиваемся, когда, скажем, некоторые граждане Донбасса, да, угу. либо живя, продолжая жить там, либо здесь, мы в социальных сетях все это знаем от друзей, от журналистов, когда человеку на пальцах, когда на картах, когда с фактами, фотографиями, видео объясняют, что ты не прав, так, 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 да. Человек вот принимает лицо вот да, такого да. ватника, да, и говорит: объяснить. я вам не верю, вы, вы, вы все врете на белое, красное. Это тоже психология. У них сформировались их личностные убеждения, годами сформировались. И поэтому, чем больше им приводить фактов, тем больше они будут стоять на своей стороне. Это обычная человеческая психология. То есть с ними нужно работать, с жителями Донбасса нужно работать комплексно. И, опять же, систематически. То есть им не нужны факты, им там какие-то фотографии. Это будет автоматически списываться на пропаганду, либо не будет даже замечаться никак. То есть тут должна быть работа... Лучший учитель – это жизнь? А, лучший учитель – жизни, жизнь. И еще должен быть таким хорошим учителем, как украинское государство. Оно должно mm -hmm. сейчас заняться плотно проблемами восточных регионов. И очень качественной пропагандой заниматься. То есть так, как Россия. Россия годами обработала, обрабатывала Донбасс, годами обрабатывала Крым, это все знают. И, к сожалению, прошлое Киев, прошлое руководство... Власти Киева ну, ничего не Украины, делали. Да. Да, да, Украины янукович и прочее, ничего не делали, даже наоборот способствовали этому, судя по всему. Поэтому жители Донбасса не в одну секунду решили вдруг стать там, россиянами. Это систематическая работа, которая вот, в итоге привела к таким последствиям, когда под действием пропаганды у них сформировали свои убеждения, которые уже ничем невозможно сломить. Только, опять же, планомерной, долгосрочной работой по возвращениях украинского общества опять назад. Возможно, смешной для вас вопрос, Антон. Вот смотрим мы периодически для интереса очередную, скажем, пресс-конференцию Путина. И самое интересное, это, ну, там, психоаналитики, да, специалисты, они начинают там раскладывать по движениям, по uh -huh. жестам и пишут, это значит то-то, это, то-то, это он себя так чувствует, это он думает, это в нем то-то поменялось. Я больше всего смотрю на зал. Uh -huh. И вот на, на, на лица людей, которые, скажем там, давно с Путиным, давно рядом, как вы говорите, в разных кругах mm -hmm. находятся. Вот что там у них в голове? Сколько там вот от вашего вотника? Все ну, по-разному. Я думаю, что очень многие. Какие типажи, я думаю, это не меньше интересны, чем Ватник. Я думаю, очень многие все понимают, что происходит на самом деле. Нет, в ближних кругах нет людей, которые не понимают. Ну, там грамотные люди находятся в России, в власти, то есть там не дураки сидят. Я думаю, что они все прекрасно понимают. Но, Но вот многие, дальше начинается самое интересное. Да, Но. многие уже искренне стали верить а, в то, чем они занимаются. Боже, где же ум тогда? А, это само, это психология по... человека, то есть его критическое мышление, способность суждения постепенно сходит на нет, и вот мы видим то, что мы видим в итоге, то есть человек все свои знания прошлое весь свой прошлый опыт, он у него остается как бы за его спиной, а вот в руках у него нынешнее его состояние, нынешние его мысли. А, и... Это часть людей, да? Да. Оста... Еще какая-то часть, вот какие Час там Часть людей, те, кто заинтересован коммерчески в этом, то есть. То есть... есть ему это выгодно, он пересидит конечно, все. Конечно, конечно. Если бы остался в России, тоже было бы выгодно, я бы не знал каких проблем сейчас. Вот. А он пересидит все, он заработает свои деньги, уйдет на пенсию оставить все своим родственникам там да, обеспечить и все, и все детей внуков ну вот если он конечно как вы говорите если лоялен до конца да то все, все, все будет в порядке в жизни вот. думаю это такие основные две группы людей те кто все понимает а, и работает за деньги либо те кто все понимали, циники, да, те, грубо кто все говоря, понимали да? и уже сейчас ничего не понимают ну, стали такими вот убежденными, как были убежденными нацистами в свое время, люди, которые никогда ими не были, становились. Также и вот эти вот чиновники, ближний круг, средний круг, дальний круг окружения, они становятся такими убежденными путинистами. И опять же, примеры жизни есть. То есть мое непосредственное руководство городское со временем стало именно убежденными путинистами, хотя раньше ну, кем угодно были. Какой еще тип среди этих людей сидящих и преданно смотрящих, как собаки в лицо, в глаза Путину? Помните, без руков сидел так в первом ряду, да, на одной из последних да, конференций? Это... И кто-то, знаете, сразу же рождаются не только у вас ватник, да, как... и комиксы рождаются фотожабы, и анекдоты и так далее на тему, что репетируют да роль. Есть типичное, обычные лизоблюда, которая. Которые вроде даже от этого, да, да? даже в деньгах не заинтересованы. Просто, просто в кайф, да, да у них есть приближи Да, они приближены к власти, они испытывают это удовольствие определенное, что вот они могут пожать руку Путину, еще кому-то, им хорошо, приятно, что они вот... Салтыков а, щедрин, да, живет и процветает. Да, да, да Со да. своими типажами, да. Вот очень показательно семейство Никиты Михалкова, например, что его отец был таким государственным лизоблюдом, что вот сам Никита Михалков стал таким же Ваш ватник, ваш образ высказался на тему этой смешной истории о создании нью-макдональдсов, как бы, кушаем дома. О, едим дома. Я же говорю, Уже в России появились фотожабы «Едим дома» и Михалков, который ест в дом. Mm -hmm. вот. Ну, я не помню, что это было. Это пиар или, вот как вы считаете? Это очередная это глупость. Это очередная глупость. Это это очередная подлизнуться? Глупая... Да, это очередная нелепая попытка Михалкова показать свою значительность, напомнить о себе еще раз, создать какой-то там прецедент, опять же, пропагандистский, что вот, макдональдсы не нужны, у нас есть своя комп... свои фастфуды, ничем не лучше, ничем не хуже, ничем там лучше, наоборот, даже. Вот. И, как всегда, это будет огромный распил, то есть миллиард просить у государства на построение коммерческой сети, но это опять же очень показательно для российского верх идиотизма. и ни одна западно уважающая страна цивилизованная такого до такого не опустится. Как, ну, как так просить на построение коммерческой сети фастфуда? Ну как не сложилось, а, да. Ну Пока. ему деньги выделили. Да. Да, ему выделили деньги, он получил деньги свои, не знаю какое количество, но он договорился о чем-то. Вот сейчас ждем появления этой сети, ну как всегда это будет э, полная ерунда, потому что Лучшие бизнес денег появляются снизу, развиваются годами. А когда тебе дадут миллиард на то, чтобы ты что сделал, это будет обычный распил и ничего не выйдет. С российскими традициями, да? Да. То есть это автоматически провальный проект, на котором, я думаю, мы с вами посмеемся. Человек полтора Чем вы занимаетесь здесь, пребывая в Киеве? Здесь я. Созданием арт импресс как это называется, да? Да, сейчас я занимаюсь своими арт-проектами. Вчера мы снимали ролики определенные, которые скоро будут в интернете, и будем снимать. И готовимся к акциям. 9 мая, например, у нас будет антибольшевистская акция. То есть, Где? А, в столице? В Киеве, да, а, на, угу. у памятника Ленина, который свалили. Угу. Вот, бульвар Шевченко, да, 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 да. Угу. Бульвар Шевченко у вот, нас будет акция. А, все они все наши акции, они носят такой скрытый подтекст. То есть мы хотим показать какие-то минусы российского общества вот этими акциями. И украинского в том числе. То есть потому что в Украине тоже у нас есть любители э, ну, у нас, так называют, русского мира. Э, вы, вышиватники. Да даже нет, вышиватники это скорее mm -hmm. эти люди, которые м, такие безудержные, безумные патриоты Украины. То есть mm -hmm. Во всех вопросах. Э, а глупости хватает. Да, то есть тут есть тоже нелепые критиканы, которые критикуют Порошенко. Они имеют право на критику, но не такую бездумную, совершенно глупую критику по любому вопросу. То есть там его есть за что критиковать, но не по каждому вопросу. Вот это скорее вышивать нее всякие. А тут остались представители русского мира в Киеве, в Украине, которые... Кто за деньги, кто за идею. Вот ну, тетушки, как... да, тетушки, которые были вот, в парке, угу, в угу. тоже изображали себя шахтеров. Там, конечно, были шахтеры на самом деле. Безусловно, но... да. Я был там, специально пошел посмотреть. Это было сборище... Маргиналов. Маргиналов. Не хочу бить шахтеров, которые там были, само собой, но я лично видел там исключительно маргиналов. То есть где-то, может быть, шахтеры отошли в сторону, я видел пьяные, пьяные лица, какие-то грязные, замызганные, в спортивных штанах. Ну, и чистенькие это... касочки, которые никогда да, не да. были в шахте. Они не были похожи на рабочих людей. То есть это обычные какие-то были... Броняги. И ручки их никогда не да. были, и лица. Человек, который а, очень долго работает в, в да. шахте. Also. У него also, вот таких настолько вот... въедается эта пыль в лицо, что... Да, конечно, попадались, ну, там, видел я там шахтеров, да, ну, видно, что это рабочие мужики были такие, ну в основном такие были какие-то непонятные мутные личности. Антон, что бы вам хотелось сказать в конце нашей программы нашим зрителям, которые любят свою родину и хотят, чтобы... Никакого Путина здесь не было, потому что мы сами порешаем свои дела. Прежде всего, если вы любите, вы, мы украинцы любим родину, то нужно нам все вместе строить наше гражданское общество. Вот. И если мы говорим о том, что Майдан стоял за, в том числе, за законность, да, то нужно ее соблюдать самим начинать себя. Я тоже буквально на днях в интернете видел одну фотографию. Интересно, не буду на комментировать сейчас. Вот. Но начинать нужно себя во всем да, всегда. Да, да, да. Потому что это твоя ответственность перед людьми, перед Богом, перед твоими детьми. Да. Спасибо. Это был Антон Чацкий, протестный художник из Руси. Все, что касается его вина художника, все вы можете знайти в интернете. Там есть и ролики с Ютуба, так, где перформансы за вашу участь. Щиро вам дякую, оглядачам Спасибо. дякую за... увагу. Переможемо обов'язково. Слава Україні! Це Майдан ТБ.